экс-футболиста личного «Динамо» Павел Погребняк за вождение в пьяном виде лишен прав на 1,5 года. Также он должен заплатить штраф в 30 тысяч рублей. Такое решение принял суд. Напомню, нападающего остановили для проверки документов месяц назад. Внимание полицейских привлекла странная манера вождения. Подозрения подтвердились. Впрочем, спортсмен не скрывал, что был нетрезв. Погребняк объяснил, что пока играл за один из английских клубов, он привык к нормам, принятым в Соединенном Королевстве. Там можно после матча выпить 2 кружки пива и сесть за руль.